Ну, самое главное то, что ночью, вот у меня сейчас давления нет, но я все равно просыпаюсь ночью от, ночью просыпаюсь от того, что вот у меня стучит в голове, значит, какие-то сны там такие вот, ну, нехорошие снятся, что там я бегу, догоняю, меня догоняют, или чем там что-то типа кладбище или еще что-то. Ну, какие-то такие сны. Вот из-за этого просыпаюсь и долго не могу уснуть. Ну и, соответственно, у меня раньше от этого, в связи с этим, сильно поднималось давление. Сейчас, ну, вроде только прокапался, таблетки другие чуть-чуть пью. Вроде бы стабилизировалось, давление такого нет. Хотя один раз ночью было.